Вы знали, что у вас есть второй мозг? Первый находится в голове. Он отвечает за мышление, память, движение, речь, зрение и такие жизненно важные функции, как дыхание, сердцебиение, артериальное давление. Но ученые нашли и второй мозг. Это когда мама говорила: «Ты что, жопой думала?» Она была в чем-то права, потому что этот второй мозг находится в нашем кишечнике. Меня зовут Юлия Щербатова, я кандидат медицинских наук и главный врач клиники. Сегодня поговорим о том, как кишечник и микроорганизмы, живущие в нем, управляют нами. Начнем с того, почему кишечник считают вторым мозгом. Мы все знаем, что у человека есть две нервных системы – симпатическая и парасимпатическая. Симпатическая отвечает за возбуждение, за реакцию «бей или беги». Парасимпатическая – это ее успокаивающая часть. Когда мы едим, размножаемся, когда отдыхаем, когда у нас все хорошо, эти две системы уравновешивают друг друга. И если они сбоят, мало не покажется. Выяснилось, что у человека есть третья система нервная. Она называется энтеральная. И начинается она от пищевода и простирается через весь огромный наш желудочно-кишечный тракт до ануса. В энтеральной нервной системе происходит череда биохимических реакций, которые контролируют всю нашу иммунную систему, например. Благодаря этой третьей нервной системе, энтеральной, происходит переваривание пищи, добывание из этой съеденной пищи энергии. Благодаря ей происходит продвижение пищи по желудочно-кишечному тракту. А еще в этой нервной системе вырабатывается огромное количество нейромедиаторов и гормонов. И выяснилось, что 95% такого чудесного гормона, как серотонин, производится конкретно в кишечнике. А сейчас я вам расскажу, как кишечник и мозг взаимодействуют друг с другом, как они общаются. И это реально интересно для тех, кто хочет оставаться здоровым всю жизнь. Недавние исследования, примерно с 2014 года, которые публикуются в уважаемых рецензируемых журналах, стали нам рассказывать о том, что нашлась так называемая ось кишечник и мозг. Что это означает? Это означает на практике, что мозг без кишечника работать не может, так же, как и кишечник без мозга тоже работать не может. Как же они общаются? Что интересно, для того, чтобы общаться кишечнику и мозгу, не нужны длинные пути через кровь, пока все передастся, пока всосется. Удивительно то, что между кишечником и мозгом существует такое понятие квантовой связи, самое близкое сравнение. Есть нейротрансмиттеры, это такие вещества, которые напрямую дают возможность общаться мозгу и кишечнику и регулировать деятельность друг друга взаимно. Но не только клетки кишечника могут общаться с мозгом, но и микробиота, совокупность наших бактерий, которые живут в кишечнике, умеют напрямую общаться с головным мозгом посредством сигнальных молекул. В свою очередь, головной мозг может влиять на микробиоту кишечника, формируя физиологию кишечника и его жизнедеятельность. И вот от этой коммуникации целиком зависит ваше здоровье, всего вашего организма. Какие факторы влияют на эту коммуникацию? По сути, сейчас я дам вам несколько советов, которые помогают поддерживать здоровье кишечника и мозга. Первое. Конечно же, питание. В буквальном смысле мы то, что мы едим. Если съесть кусочек шоколада или кусочек сыра, то можно быстро повысить свое настроение, улучшить самочувствие. Это знают абсолютно все. Или средиземноморская диета, которая напрямую продлевает здоровье и долгожительство и продлевает активные годы. На карте Земли есть так называемые голубые зоны. Это зоны, в которых живут люди с самым хорошим здоровьем мозга. То есть это отсутствие возраст-ассоциированных заболеваний, отсутствие нейродегенеративных заболеваний, отсутствие злокачественных опухолей, в том числе опухолей мозга и опухолей кишечника. И в этих же зонах, как ни удивительно, люди живут дольше всего. Так вот, в этих зонах исследования показали, что люди питаются иначе. Это много клетчатки, это отсутствие жареных, жирных, копченых продуктов, вот этих в первую очередь. Это употребление в пищу множества водорослей. Это употребление в пищу квашеных продуктов, ферментированных продуктов. И это употребление в пищу каждый день белка в достаточном количестве. И еще нюанс. Вся эта полезная еда приправлена достаточным количеством полезных жиров. Ролик про правильное питание и красоту у меня вот здесь. Вторая
важная история про мозг и кишечник – это регулярная физическая активность. Сейчас вы скажете, как банально, уже надоело, все знают, что надо двигаться. Есть нюансы, рассказываю. Что такое регулярная физическая активность? То есть это вот прямая противоположность тому, что мы сидим вот так в кресле по много часов каждый день. Сейчас очень много разговоров про то, какая физическая активность нормальная, а какая ненормальная. То есть это не какие-то подходы в спортзал, это не тяжелые какие-то тренажеры, это не кулачные бои, это не какие-то упражнения с утра до ночи в спортзалах. Нет, это ровно другое. Это та физическая активность, которая каждый день, каждый час, каждый месяц, каждый год, год за годом все время позволяет человеку быть в движении. В наш кишечник поступило какое-то количество жиров. И еще какое-то количество жиров выделила та флора, та микробиота, которая живет в кишечнике. Что же делать со всеми этими жирами? Например, нашему мозгу, нашим мембранам клеток столько не надо. Куда девать излишки? Кишечник не всегда умеет их выводить. Желчь не всегда умеет их правильно расщеплять. И тут на помощь приходят процессы окисления. Тогда, когда мы двигаемся, на помощь приходит кислород и помогает окислить жиры избыточные до конечных продуктов. И они не повреждают наши клетки. Еще один момент, связанный с углеводами, с глюкозой. Часто меня тоже спрашивают, ну какая же польза в средиземноморской диете? Там полным-полно жира и полным-полно углеводов. Нюанс. Когда мы двигаемся, Средиземное море тоже относится к голубой зоне. Когда мы двигаемся, наши мышцы, на самом деле только мышцы, практически полностью только мышцы, умеют поглощать избыточную глюкозу. Даже если вы съели какое-то лишнее количество углеводов, лучше, если они будут не простыми, то есть не сладкими на вкус, а даже если это был хлеб или какая-то крупа, то ничего страшного не произойдет. Организм умеет с помощью микробиоты расщепить углеводы так, что избытки глюкозы, которые будут потребляться уже мышцами при движении, позволят превратить эту глюкозу в энергию, которую потребляет головной мозг и остается здоровым. И ваши когнитивные функции не падают. И еще один момент, связанный с движением, которого вы, возможно, не знали. Когда человек ходит, ну, допустим, мы возьмем простую ходьбу. Мы знаем, что есть еще одна голубая зона. Это скандинавские страны, там, где родилась скандинавская ходьба, когда человек ходит с палками, когда он дышит. Есть еще страны с голубыми зонами, где люди ходят босиком прямо стопами по поверхности Земли, и тогда через движение наш мозг получает достаточное количество кислорода. Кислород очень нужен той микробиоте, которая находится в кишечнике, и когда запускается процесс движения, во время движения все части вот этой сложной структуры получают достаточно кислорода и получают достаточно нервных сигналов от стоп, от поверхности наших ног, от того, как мы двигаемся, получают много нервных сигналов, которые, в свою очередь, необходимы для того, чтобы получать не только сигнальные молекулы, но еще и получать пластические материалы на постройку и кишечника, и мозга. Совет третий. Меньше стресса и больше сна. Опять банальная штука, скажете вы. Я научу вас думать про сон несколько иначе. Что такое нормальный полноценный сон? Полноценный сон – это когда мы ни разу за ночь не просыпаемся и никуда не ходим. Что в этот момент делает флора? Правильно, восстанавливается. В этот самый момент, когда мы спим, когда мозг отдыхает, кишечник работает, в этот момент происходит восстановление слизистой оболочки кишечника, происходит восстановление популяции полезных кишечных бактерий. И, соответственно, подавляется патогенная кишечная флора, от которой мы болеем. Еще нюанс. Во время сна гормоны, которые обеспечивают деятельность мозга именно в том моменте, где происходит регуляция фаз сна, вот так объясню, происходит правильное взаимодействие между микрофлорой, кишечником и сном, фазами сна, вашим настроением, вашим здоровьем тогда, когда вы проснетесь. В следующий раз, когда вы почувствуете туман в голове, плохое настроение, беспокойство, тревогу, плохой сон и при этом дискомфорт в кишечнике, знайте, что эти вещи взаимосвязаны. И от состояния вашего кишечника зависит состояние вашего мозга.